Багъалы къонакъларыбыз, огъур бла келигиз, къууанч бла келигиз, хош келигиз, бизни багъалы къонакъларыбыз. Бюгюн энтда бир къууанч, бюгюн энтда бир жарыкъ кюнюбюз, бюгюн энтда бир юйдеги къошулады Аллахха, миллетибизде. Жарыкъ къууанчны юйюнде жарыкъ халда ётдюре. Багъалы къонакъла, шиндик да кёп, тепси да кёп, къууанчыбыз андан да кёп. Келигиз, орунларыбызгъа олтура, бизни тамадаларыбыз къууанчлы ингирни башларыкъларына эс бёлейик. Ариу алгъыш бла, ариу тилек бла бизни тамадаларыбыз башларыкъла къууанчлы ингирни. Сыйлы тамадала, сизни микрофон ишлейди. Ведущий Расул Чомаев, артист, певец, музыкант, заслуженный артист Карачаево-Черкесской Республики. Къабыл этигиз, багъалы къонакъла. Аллах Тагъала къууанчны узакъ ёмюрге, иги былай толтурурча, иги къууанч этсин. Жаш адамланы иги муратлары къабыл болуп, муратларына жетип, сабийлери кёп болуп, саулукъла болуп, бир юйде айтылырча бир болгъанлыкъгъа насып берсин. Ма бу къууанчха келген адамла да, бу къууанчда биз да болайыкъ. Ма андан бери жашау тенгизге айланды, къазауат болду, къазауатда да, ауруула да бар, ауруула да. Мындан ары Аллахха шукур этген къадар да сизге насып берсин. Ашагъыз, ичигиз, эркинсиз, разысыз. Девушки, хлеб подадите? А может, хлеб Говорят, говорят. Назми. Назми. Бир алгъышчыкъ айтсагъыз. Назми, тюз, тюз кел. Алгъышлагъа да амин деб къошула, эмда бюгюн джангы къалгъан джаш юрегине джыр саугъаланы да тохтатмай. Сагъатда бек уллу этмей согъайыкъ, джашла, къызла тепсей тебреселе, аз уллуракъ этербиз. жашланы, къызланы тойгъа да чакъырлыкъбыз, эм да адетлеге да кёзюу-кёзюую бла, заман-заманы бла. Багъалы тамадаларыбыз, кимдеди сёзню кёзюую? Бергингиз микрофон. Не надо, не буду. Здравствуйте. Алай, эсгере, энтда да уллу къууанчха жыйылгъаныбызны чарыкъ той бла белгилеп кетсем дегеннге да огъай демейбиз. Айтханыбызча, бусагъатлай адетдеги кёчерибизни аллы бла тойну этип, алгъыш да айта, кесек замандан адетлеге да кёчерикбиз. Здравствуйте. Машаллах, Аллах къабыл этсин. Амин. Аллах насип этсин. Къууанчлада аман этсин. Насип этсин. Сау болугъуз. Къулагъынгдамы кёзлеринг? Къулагъынга къараса. Сау болугъуз, Аллах разы болсун, Аллах разы болсун. Остальные просто будут смотреть. Очень рад присутствовать на этом мероприятии. Хотелось бы пожелать молодым долгих, счастливых лет жизни, чтобы радовали близких, радовались жизни, растили здоровых, умных, счастливых детей. И хочу всех поздравить, родственников, близких, с этим замечательным днём. Алгъышларыгъыз бла, энди да. Спасибо, спасибо, чтобы таких дней у вас тоже много было. Всё, сау. Джыл саугъаланы энтда да тохтатмай, сора ызы бла келин кёрген деген адетге заман джетеди, багъалы къонакъларыбыз келинчикге хазыр болургъа болушурукъла, хазыр эте билселе, къонакъбайла болгъан залгъа элтиб, орайда бла келин кёрген деген адетге кёчерикбиз. Ары дери джыл саугъаланы да тохтатмай, ма бу джырны джазгъан заманда сёзюню, макъамына да ма былайда кеси олтуруб турады, Байрамкъулланы Хамит, къыйынын да салгъан, къолун да салгъан. Хамит тойгъа да чыгъарыкъды, джырны башлай. Дорогие друзья, у нас сегодня на празднике, на свадьбе прибыла Кристина Орбакайте. Встаньте, пожалуйста, встаньте, встаньте. Поприветствуйте дочь Аллы Пугачёвой. Аплодисменты, аплодисменты. Спасибо. Кристина, спасибо. тамадала бизге той этерге кенглик, заман бергенигизге. Эртден келсегиз, энди Эрайдагъа бусагъатда жашла бла келесиз. Эрайда бла келинчикни къонакъбайла болгъан залгъа элтиб, кенин кёре ары сиз да келигиз, сизге тилекчибиз. Ёбюр залгъа. Сейчас будут невесту вывозить, вот её одевают, прихорашивают подружки, родственники. Она всё, прощается со свободой. Все в ожидании вывода невесты. Ну, со стороны жениха сваты придут, будет петь «Орайда», слово «Орайда», распевать и идти к девушке. И будут выводить её на люди, чтобы мы все увидели. И, наверное, в ту сторону поведут, все вместе, да? К ним поведут. Или у нас будут стоять? К ним поведут. Здесь два зала, даже три зала. Здесь со стороны невесты гости все. Есть ещё такой же зал, налево, вот там поворот будет, дорогие друзья мои, подписчики, налево, там, где овальная дверь, точно такой зал есть. Потом ещё, где жених один там, тоже будут смотрины, ещё один зал будет. Поэтому все ждём сейчас выхода невесты. Так, идём жизненными поворотами, но вперёд. Ведётся видеонаблюдение. Ресторан «Акъ-Къала». Ой, у нас Насып-Къала. Къала, это что будем переводить? Вот он, народ. Идём смотреть. Ма алайды, киеу берген жашла къол ючюнден келип, сопровождать эте Орайда бла ариу келинчигибизни алып келе. Къызла, боллукъ эсе, энтда эки атламчыкъ алгъаракъчыкъгъа бир этдиригиз келинчигибизни. Жыйын тамаданы да бери келинни, охо, ма алайды. Келинни туурасындан алгъыш айтыргъа келин алгъан жерде, келин кёрген жерде, келинчикни туурасындан алгъыш айтылыучуду. Ма, бизни тамадаларыбыз ма алайакъгъа алгъыш айтхандан сора боллукъду келинчик жангы юйю бла танышхан деген кёзюуюбюз. Жашла, ма алаякъны бери ким ётдюрлюкню бир ётдюрюгюз. Тамаданы къолуна ма алаякъны берип, бюгюннге дери тургъан юйюне энди бизни келинчигибиз къонакъгъа барлыкъды. Бюгюн ма былайда алгъыш айтылгъандан сора танышырыкъ адамларыны арасындады жангы юй кюню ариу келинчигибизни. Келигиз, тамада айтханнга тынгылайыкъ. Ассаламу алейкум, багъалы эки тукъум, ма былай эки тиширыуну этгенди. Аллах Тагъала огъур бла тюбетсин эки тукъумну. Юлгюге айтылгъан юй-юйлю болур насып Аллах берсин. Аллах Тагъала, къайдам, бизде Къарачайда айтыу барды. Бизни къызыбыз сизге къыз болсун, бизни жашыбыз бизге жаш болсун. Аллай ол терсди. Келинибиз бизге керти келин болду. Сизни киеуюгюз да сизге керти киеулюк этер насып Аллах берсин. Аллах огъур бла тюбетсин. Аллах Тагъала миллетибизде быллай къууанчланы кёп этсин. Бу эм уллу къууанчланы бириди бизни халкъыбызда. Аллах Тагъала ёлчемей берсин быллай къууанчланы. Аллах Тагъала юлгюге айтылгъан юй-юйлю болур насып Аллах берсин. Толу юй-юйлю болсунла. Эки жанында аталаны, аналаны къууандырып, ала да келинчиклеринден, киеулеринден къууанып джашар насып Аллах берсин. Алгъышлы болугъуз барыгъыз да. Аллах разы болсун. Ма ол ариу алгъышла айтыла, сабийле уа балаякъдан суу ичерге хазыр болуп турадыла. Ай, аман кесиге, самый кёп балаякъдан суу ичген, самый кёп кампетле джыярыкъды бюгюн. Кампетле да, ачхала да хазырдыла чачылыргъа, алай а кёп ичген балаякъдан суу кёп джыярыкъды, кампетледен эсе кёп ачха чачылады бюгюн. Ол себепден барысы да алай а узакъгъа кетип къалмагъыз. Бизни къонакъларыбызны алып келген, джыйынны алып келген тамаданы алгъышындан сора, энтда да ма былайда да тамаданы алгъышындан сора энтда ичерикбиз балаякъдан суу. Ма алайды. Ма энтда бир джашыбыз балаякъдан суу ичип, къонакъ тамаданы алгъышына да тынгылайыкъ. Аллах разы болсун, Аллах Таала алгъышланы къабыл этсин. Аллах келир заманнга къууанч бла джетдирсин. Бюгюнлюк кёп алгъыш айтылады. Тилек тиленеди, Аллаху Таала тилеклени, алгъышланы къабыл этиучю Аллахыбыз къабыл этсин. Эки джаш адамны джюреклеринде не муратлары бар эсе, Аллаху Таала муратларына толусу бла джетер насыпны Аллах берсин. Ахыр кюнлеринде да бир-бирлерин ангылап джашар насыпны Аллах берсин. Ата-ана разылыгъын табып джашар насыпны Аллах берсин. Сауларыбызгъа Аллаху Таала саулукъ берсин. Айтайым, не игиси бар эсе, ма бу эки сабийни юсюнде, джаш адамны юсюнде кёрюр насыпны Аллах берсин. Барыбызны да ма быллай ингирлерибизни Аллаху Таала кёп этсин. Кёп алгъышла, кёп тилекле тиленелле. Аллах кеси къабыл этсин. Игиси болсун. Амин деп къошула. Энтда не болдугъуз, джашла, джашла да, къызла да, не къадар кёп сабий балаякъдан суу ичсе, ол къадар игиди деп бурун артла, тамадала алай айтхандыла. Балаякъдан суу иче, самый кёп ичгенни уа аллай шансы барды. Кампетлени биргесине iPhone 15 Pro Max-ны да тарыкъдыла. Ким тутарыгъын ма сагъатчыкълай кёрейик. Руслан, къобузла базылыгъы. Азды. Тамада, эм гитчебиз да келе турады. О, джашчыкъ, джашчыкъ, эм гитчебиз келе турады. Энтда бир гитчебиз, бу тийребизни эм гитчеси, энтда джетген джашы. Энди ол кампетле чачылгъан кёзюу. Балаякъ кёпдю, къоркъмай ичигиз. Конфеты. Вот видите, деньги, конфеты. Вон детям. О, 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 нет. Сау бол, сау бол, Руслан, сау бол. Келигиз энди, сабийле, бир джанына туруп, къаллай бир ачха джыйдыкъ, къаллай бир кампет джыйдыкъ, бир джанчыгъына туруп, келинчикни туурасындан бир джанчыгъына туруп, келинчикни туурасын эркинирек къоя, эмда тамадала, сиз, Аллах разы болсун, сизни бош этебиз бир кесекге. Тётябыз келинчикни башындан ау джаулукъларын аллыкъ. Тётябызны уа сакълап турабыз. Келинчикни башындан келип, джаулукъларын да алып, ариу тётябыз. Андан сора эм ариу тётябыз келеди. Только биринчи алгъыш деп да тилерикбиз. Аллах алгъышлыкъ этсин. Аллах иги муратларын берсин. Эм насыплы, эм толу джюрегли болсунла. Экисини джумушакълыкъларына кёре джашаулары да алай джумушакъ болсун. Былайгъа джыйылгъан миллетге да, бизни къууанчыбызгъа джыйылгъаныбызгъа да Аллах къууанчдан айырмасын. Джюрюген джеригиз къуру къууанч болсун, насып болсун. Бизге да Аллах берекет берсин, кёп джылны джашау этерге насып берсин. Амин, Аллах. Келинчик, Динислам, мен сюйгенча болугъуз. Амин деп къошула битеу айтханда барысына да ариу тётяны. Руслан, къобузну тохтатма, келинчик Джангуй бла танышхан кёзюу сагъатдады. кесекчикге, бир кесекчикге, сабийле тамбла танышырыкъдыла, келинчик бла келинчик къатына сюелиб туругъуз, сабийле. Сагъатда уллула танышадыла, уллула келиб къучакълайдыла. Сагъатда сабийле келинчикни туурасын бош эте, тётяла, джангы юй, джангы адамлары келинчик бла танышхан кёзюу сагъатдады. Аз тауушха тохтатмайыкъ. Дядяла да, дядяла да, келигиз, дядяла да, танышыгъыз келинчик бла, джангы, джангы адамлары, джангы джууукълары, бютеу барысы да ариу келинчик бла танышхан кёзюу. Келинчик аллына атлаб келгенча кёрюнеди, къайын атасы келе турады танышыргъа, аз да тохтатмай. Келинчик да кеси аллына атлагъанча кёрюнеди. По закону теперь сам жених выйдет к гостям, ко всем. Ну, как бы показ жениха, обряд такой будет. Ну, он, наверное, подарки будет раздавать, поздоровается со всеми за руку, обнимет кого. Ну и всё. Ждём его. У нас обязательно в фуражке должен быть жених в день свадьбы. Молодёжь ходила смотреть его на смотрины. И я успела. Зять, сейчас будет идти зять. Всё. Парадный. Звук парадный. Ждём зятя. Оператор. Оператор. Оператор проходит. Это кимни номери? Мен къызына сёлешейим. Нет, номеринги айт сен, вообще керексе, сен да бир сёлеш. Айт, айт. 928 346 00 98. Атынг? Роза. Только меннге WhatsApp сёлеширсиз. Кисловодск. Келигиз, келигиз, джашла, огъур бла, къууанч бла келигиз, сау болугъуз, сау болугъуз. Ма келгендиле киеу да, тенглери да, ётюгюз, джашла, берлакъчыкъгъа ётдюре джашланы да, берлакъчыкъгъа былай. Алайда тек силени арасында туруб турмай, ма тамада джашлары алгъа. Киеу конфетлени ма бери тётяланы туурасына саллыкъ затда, былай сирелик болугъуз, джашла, кесек тарбакъ болгъаны себебли. Ма бусагъатчыкъ былай тамада алайыкъ, алгъыш айта эсе, киеу неме джашланы тамадалары да алгъыш айтырыкъды, алайыкъны бериб. Руслан, мени телефонуму бир келтир. С чашей с медовой водой будут говорить благопожелания. Посмотрим, кто первый. Охо, киеу да, тенглери да ма бусагъатчыкъда келгендиле. Киеу ары барыб къайтханды, биринчи молодёжь киеу кёре барыб къайтхандыла. Энди уа киеу, громкий тюнинг. Ма алай. Келди киеуле. Тынгылайыкъ тамаданы башына. Хош келдигиз, багъалы къонакъларыбыз, Аллах этген муратларыгъызны берсин. Ма бу джурун башланнган Аллаху Тагъала Этилген алгъышланы, берилген Аллах кеси къабыл этгючю Аллахыбыз къабыл этсин. Быллай къууанчларыбызны Аллаху Тагъала кёп этсин. Заманыбызда Аллаху Тагъала джерге къаратмасын. Бизден сен эсе джашама насыб Аллах берсин. Киеу киеу орнунда турургъа, келин келин орнунда турургъа насыб Аллах берсин. Ахыр кюнлерине дери бир-бирлерин ангылаб джашар насыб Аллах берсин. Ата-ана разылыгъын табыб, кёб джашар насыб Аллах берсин. Кёб алгъышла, кёб тилекле этилгенле Аллаху Тагъала кеси къабыл этсин, иншаллах. Кеси къабыл этсин. Сауларыбызгъа Аллах иги саулукъ берсин, ёлгенлерибизни Аллаху Тагъала джаннетли этсин. Ма эки тукъум къатышханды да, бюгюн Аллаху Тагъала эки тукъумну бир-бирине джууукъ этиб, юлгю этиб, юлгю этер насыбны Аллах берсин. Не айтайым, джюрекде не игилик, не ашхылыкъ, не иги зат бар эсе, Аллах ма бу эки джаш адамны юсюнде кёргюзтюр насыбны Аллах берсин. Энди уа ма былайдады джашыбыз, ма былайдады, бери кел, Балаякъдан суу ичерге, ма бу джашыбыз хап-хазыр болуб сакълаб турады. Эм да ма былайда къызчыгъыбыз да барды. Балаякъдан суу ичиб, къарыу алыб, андан сора энтда, энтда, энтда. Кстати, сабийле, Балаякъны до конца ичиб бошагъан сабийге киеу ачха береди. Добрую воду. О, говорит, что зять будет раздавать деньги. Как не стать маленькой? Джангы киеу дейди. Джангы киеу, джангы киеу ачха берликди. Охо. Ма алайды. Энтда да Балаякъдан суу ичаллай, узакъгъа кетиб къалмагъыз, сабийле. Ма бусагъатчыкъда. Хо, бу Науруз а джыйын тамада ма бусагъатда киеу Аскандарбек барады. Алай а бусагъатда киеу атлаб келиб, тамаданы къолундан Балаякъны алыб, киеу нёгер джашланы тамадаларына узата, ол джашны алгъышына да тынгыларыкъбыз. Ётюб келиб, Балаякъны алыб, Динислам джашланы тамадаларына узатады. Ма бусагъатчыкълай ол джашны алгъышына да тынгылайыкъ. Джаш эсе да башды. Хар айтхан сёзю нарт сёз, хар айтхан сёзю 100 джылда нарт сёзге, китабха, газетге джазарча, ма алай сёлеше биледи бу джаш. Аллах джашарыбызны кёб этсин. Аллах былай кюнлени кёб этсин. Аллах къабыл этсин. Иншаллах, не муратлары бар эсе, Аллах ол муратларын берсин. Къайдам, не айтайым, Аллах Тагъала кеси сюйген. Это родственник разговаривает или друг зятя, а зять уже ушёл на задний план. Спрятался от нас, стесняется. Ма алайды, энтда сабийле Балаякъдан суу иче. Ма ариу алгъышла айта киеу нёгер джашланы тамадалары, кеси да холостой джаш. Ол алгъыш айтхан заманда даже Балаякъны ичинде кёмюгю да джюрек суратчыкъ болгъан эди. Барыгъыз, къызла. Ма алайды. Келигиз, келигиз, сабийле, до конца ичиб бошагъаннга, айтханыбызча, киеу ачханы хазыр этиб турады. Ма алайды, ким ичиб бошарыкъды до конца, ким аллыкъды призни? Джашчыкъламы хорларыкъла, къызчыкъламы хорларыкъла? Ма бусагъатчыкълай кёрейик, Балаякъдан барысы да иче. Энтда да, энтда да къызчыкъла да ичедиле. Ма энтда бир къызчыкъ келиб турады, тамада, принцессачыкъбыз, обязательно барысы да Балаякъдан суу иче. Ну, ёрге сиреб, уллуланы джунчутуб турмайыкъ да, Балаякъны ким ичиб бошагъанын кёрюрбюз, ары тепсини юсюне ётдюрейик да. Джашла уа джумушлары бла келгендиле, джашла киеуню киеулетиб алыб келгендиле, бла бир къол да тутха. Охо. Энчи конфет. Киеу энчи, киеу кёре баргъан заманда берилмей. Охо. Киеу бюгюннге къууанчха деб тыш къралдан, сегиз тюрлю, дружественный къралдан сегиз тюрлю конфет келтирген. Ма бусагъатчыкълай конфетни энчи да берлик, талай сагъатда бир къол тутуб ётселе, джашла, ётюгюз, джашла, джунчутмагъанлай, уялтмагъанлай киеуню да, ма алайды, ётедиле, киеу киеулеб ётеди. Вот все здороваются за руки. Уялтмай, ма. Там зять наш будет в галстуке. Фуражка и галстуке. Красивый, вот он. Оп. О, шапку у него воруют. Эй! Охо, бир турланган адет болгъан да алай, ол джумуш чыкъгъанда. Вообще вопрос тюлдю, ма бусагъатчыкълай келин машинаны ызындан аллай чуруллагъа деб киеу инкассатор алыб келгенди. Бу тётеси къол тутду. Ма алай ол джумушха джарлылыкъ да бир къол тутуб эте эсе. Алай джумушну тохтатмай, бусагъатда да киеу кёрюннген, бусагъатда да киеу. киеулегени, сагъатда Тамбийге да аллай джумушла баджарыллыкъдыла. Ма алайды, ётюгюз, ётюгюз, джашла, джунчумагъанлай. Хар бир бала къол тюбюнде. Иди здоровайся, зятёк. Вон зятёк. Вкусно? Ой, тёща, а сени чакъырады. Тамада, киеу алайгъа ётген заманда тохтаб, тёгерегине къараб, къайын анасын къучакълары келиб ётгенин кёргенбиз, къолун сыйлаб, хас кёрдюрюб, къайын анасын къучакълары ётгенин. Ма алайды. Это его тёща. А это зять. Это тёща. Тёща. Это тёща, это зять. Сау болугъуз, джашла, джумушугъузну Обнял свою тёща, тёща. Ары-бери къарагъанда, Первомайский кетерге юйден айтдырыб ийген джумушлары барды, ол джумушну ма былайда юрютюрге айтырыкъса. Былайда джумушлагъа этсенг. Охо. Сау болугъуз. Джашла, сиз ызына ётерге бусагъатда эркинлик барды. Аллах разы болсун. Сау болугъуз, багъалы къонакъларыбыз. Биз да кетиб да къалмайыкъ. Джууукъларыбыз келе турадыла танышыргъа. Джууукълай олтуруб сакълайыкъ, олтуруб сакълайыкъ. Сау болугъуз. Кюнде кюнюгюз да къууанч болсун. Сен джууукъланы алыб кел, киеу да ызына келди. Взрослый эр кишини алыб кел. Алай, алай, алай. Не керек? Ючюнчю керек. Муну да бер. Огъай, джууукълаб келгенлени олтуртурча. Къалай тюшюрюрге керек? Тюз айтасыз. Иди к маме, иди к маме. Заснимай будешь? Сау болугъуз, Аллах разы болсун. Алай, энди бу джууукъ деген юйде болса бир тюрлюрек халда, рестораннга болса бир тюрлюрек халда, уллу эркишиле былайда олтуртуб, бир-бирлерине джунчугъан эте, тартыннган этиб, алай этиб турадыла. Олтуруб тургъан тепсилерини джанына бетлери, огъур джууукъ болсунла дей, тиширыула да келе тургъанча кёрюнедиле, тиширыула да тиширыулагъа тюбейдиле. Аллах огъур джууукъ этсин. Олтуртуб былай джунчутуб, къалай этерге да билмей турмайыкъ да, олтуруб тургъан джерлеринден ётдюрейик. Хар кюнлери да къууанчлы, игиликли болсун. Ма бу малны юсюнде ненча тюбю бар эсе да байрамлагъа, Аллах Тагъала алагъа аллай бир игилик, насыб, иман бла, дин бла джашагасын Аллах берсин. Бизлеге барыбызгъа да эм аман къыйын кюнюбюз ма быллай кюн болсун. Келиб, тилек тилеб, алгъыш айтхандан Аллах уллу къыйынлыкъ бермесин бизге. Юйюбюзге барыргъа барыбызгъа да бир игилик, насыб, къууанч Аллаху Тагъала кеси буюрсун. Не айтайым? Муну аллында да айтхан эм, келин келин орнунда, киеу киеу орнунда турургъа насыбын Аллах берсин. Ахыр кюнлерине дери бир-бирлерин ангылаб, кёб джылланы джашар насыбын Аллах берсин. Иман бла, дин бла джашар насыбын Аллах берсин. Сауларыбызгъа Аллах саулукъ берсин, ёлгенлерибизге Аллаху Тагъала джаннет берсин. Не айтайым? уллуну сыйын кёре билиб, гитчеге сый бере билиб, джашар насыбны Аллах берсин. А теперь идут женщины с той стороны, чтобы знакомиться с женщинами с этой стороны. Салам. Мы родственники. Очень приятно. Сваты знакомятся с нами, обнимают с нашей стороны. Ещё раз. Ага. Вот так. Красивая какая. Как сестрёнки похожи. Это сваты наши. Раньше у нас эти мероприятия продлевались, ну, чуть ли не месяц. Показ невесты, показ жениха, друг к другу идут. То есть сегодня вот за один вечер все всё сделают. О, посмотрите, стрижки короткой танцует, мать невесты. О, с зятем танцует, со старшим зятем. Со старшим зятем. Асият Азретовна. Вот она. Это старший зять. Ой, какая красивая женщина. Красавица. Для кебаб. Посмотрите, о, грибы вот рядышком. Аллах разы болсун. Хорошо, не слышно тебя. Пока, пока. Не надо. Отобрали, отобрали девушку. Все щёлкается, все щёлкается. Къууанчла да тилейик. Мен? Мен бир эркелетейим. Мен, биз Хурма Анняны къысха джууугъу. Биз Хурманы туудукъларыбыз, келинибиз. Ту, машалла. Родной келинимди. Бу да Ой, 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 ой. Октябрда Лизаныкъы. Бу Аубекирникиди, келинибиз. О, посмотрите, стрижки короткой танцует. Мать невесты. О, с зятем танцует. Со старшим зятем. Со старшим зятем. Азият Азретовна. Вот она, она. Это старший зять. Наши гости, красавчики наши. Ма Аминка бла Динислам толу юйдегили болсунла. Кеслери сюйгенча Аллах этсин. Амин. Алгъышда айтылырча бир юй-кюн болсунла. Амин. Къуру да, къуру да, къуру да, ма, чтоб у них на пути горел зелёный свет. Амин, Аллах.